К сегодняшнему концерту была восстановлена еще одна постановка Владимира Филипповича, которая не исполнялась на сцене вот уже 12 лет, с 1999 года. Для этого даже была записана новая фонограмма. Памяти Владимира Филипповича Асенькина посвящается «Морская фантазия» на музыку Исаака Дунаевского из кинофильма «Дети капитана Гранта. Веселый ветер». Солист Дмитрий Васильев.
вас, сидящих в этом зале,